Всем привет! Мы начинаем сегодня новый день. Ребята, всем привет! Всем доброе утро! Сегодня мы начинаем наше утро в бассейне. Хотя на самом деле мы уже сходили, позавтракали. Вот, Листушка уже в бассейне. Настя, помахай. Да, мы выбрались немножко поздновато уже, начало первого, поэтому. Лежаки почти все заняты, то есть свободных не... мест почти нету. не осталось. Мы спустились с Настюшкой в туалет, и нашли а тут ты? такую коровку. Разноцветный бычок. Да? Да. С Настей устроили, сейчас будем устраивать челлендж. Я брошу камеру на дно, а она у нас водолаз, будет нырять, ее искать и поднимать со дна. Да? Да. да. Раз, два, три. Bavi

Бассейн, глубина 3 метра посмотреть как оно выглядит под водой на камеру Ребята, у нас сегодня 15 августа, а это значит, что сегодня мне нужно пройти следующее подтверждение авторизацию, верификацию в ДИА для того, чтобы подтвердить э, прием, запись консульства на 18 число. Я сейчас попробовала один раз, у меня снова ничего не получилось. Поэтому будем пробовать еще раз и еще раз и еще раз. Ребятки, я снова с вами. Выдвигаюсь в... Так, так всё, я тут закрыла. Значит, выдвигаюсь в спортзал. Мне таки удалось сегодня пройти верификацию в ДИА. Потратила я не так много времени. Буквально на второй попытке мне удалось все осуществить. Поэтому потом у нас было... Эм мы немножко поспали с Сашей и с Настей, у нас был отдых, релакс, и сейчас время 19.35, и я собираюсь идти немножко позаниматься. А Саша с Настенкой будет в номере. Что, ребята, я потренировалась, у меня была 20-минутная тренировочка, немножко вспотела, так что теперь идем дальше. Мы наконец-то выбрались из гостиницы и движемся в сторону набережной. А сегодня мы планируем пойти покушать возле... Изучаем место и ресторанчик, барчик. Да, так что идем туда. Настюшка. Хотим найти какую-то вкусную рыбку. Меня мама нестандартную... с папой называют халабудой. Почему? Потому что тут халабуда, ну как бы... Халабубу, да? Лабубу. Лабубу, халабубу. Ясненько. Ну вот, идем. Идем и наслаждаемся приятной погодой. Мы сегодня, сегодня у нас 15 число. Это мы приехали во вторник. Вторник всегда четвертый, четвертый день. Осталось два денечка. Жаль. Угу. А тут песочные у нас скульптуры со, со свечами. Они электрические. Я думал сначала они настоящие. как Прогулка по набережной. Куча этих торгашей Там сумочки, кепочки, футболочки. Все что хочешь. Mm -hmm. да? Подходим до еще одной достопримечательности местной. Марина немножко осведомлена, что это такое. Не Так, это бегущие женщины на пляж. Вот так. А, кстати, это кольцо, круговое движение. Вот они, испанцы, смысле разные люди, ставят на кольце, прям паркуют машины. Такое не первый раз вижу. Че, мы идем гуляем и дошли. Хотели попасть, попробовать. Не знаю. Бар называется. Кафе, ресторан. Кто ты? Боря называется. Боря. Борис. Мы в ожидании. Настя, Настя. Да. Итак, нам принесли ужин. Мне принесли вот такую рыбку. Красную сальмончик. На вот такую порцию картошки. А Саша сардин. Всем приятного аппетита! Ну? ну что, ребята, мы уже покушали. И я только что сказала, ну что, Настя, завтра один евро. Мы Нет покушали два раза, два, два, раз. два еврика. Вот, блин. Мы покушали, и мы собираемся идти уже в номер отдыхать. Так что всем спокойной ночи. Спасибо, и что были пока. с нами. Всем пока-пока. Всем пока-пока.